Всем здоровья. Решил добраться до главной передачи заднего моста и посмотреть, какой там зазор. По всем признакам зазор там просто огромный. Первый признак — повышенный шум. Второй — на повышенной передаче на пониженных оборотах дергается трактор вперед-назад. Третий — на пониженной передаче по неровностям происходит переваливание трактора с небольшой задержкой. Особенно это чувствуется по большим буграм. Ну и при быстром переключении с изменением направления вперед-назад повышенный стук, даже сильный стук в заднем мосту. Поэтому придется вскрывать крышку заднего моста и постараться исправить эту проблему. Иначе гипоидная передача может быть скоро произойти поломка. Для начала снимем сиденье, вскроем полик, отсоединим навеску от верхних рычагов. Ну а дальше поэтапно буду снимать видео и показывать, что я сделал. Итак, сняли сиденье, сняли полики. С поликами была большая проблема. Видимо, их вначале ставили на кабину, а потом кабину ставили на сам трактор. Вся проблема из-за поликов была из-за крепления вот этих рычагов. Ну, справились. Придется маленько болгаркой вырезать сам полик, чтобы потом ставить удобно. Так, сняли все рычаги с навески, отсоединили от верхних рычагов гидроцилиндры. Теперь осталось снять крепление гидроцилиндров, вот это вот полностью, и отсоединить всю гидравлику, снять гидрораспределитель. Потом уже посмотреть, как снимается сама крышка заднего моста. Так, ну вот все я разобрал с помощником. Вот так вот выглядит задний мост в тракторе. Так, ну, в общем, с зазором оказалось все нормально. Но возникла другая, оказывается, проблема. Возможно, даже, оказывается, не с зазором. Не знаю, либо подшипник что-то клинит, либо с тормозами. Хотя тормоза отпущены полностью. Оказывается, я поддомкратил колесо одно и попробовал покрутить. Оно не прокручивается. А только с помощью лома с огромным усилием. Хотя да, поддомкрачен полностью. И не могу понять, что случилось. Единственный вариант остается — это разобрать тормозные диски. Вот. Гайкой я открутил полностью, отпустил, тяги отпустил. Ну, с этой не отпустил. Но это колесо не поддомкрачено. Оно ничего не дает. Вот. В общем, теперь буду разбирать тормоза. Конечно, не хотелось бы, чтобы вот здесь подшипник бы накрылся.
Оказалось все довольно-таки банально, очень просто. Выскочили вот эти вот пружинки, и колодки налезали друг на друга, и получалось, что они клинили. Сейчас вытащу. Вот. Вот такие вот там тормозные колодки. Хотя по характеристикам, когда покупал трактор, там обозначалось как дисковые тормоза. Оказалось совсем другое. И вот эти вот пружинки, они были выскочившие, внутри болтались, может, шум создавали. И колодки были налезшие друг на друга. Это одно. И еще здесь такая, оказывается, есть проблема, на которую, может быть, даже не стоит обращать внимание. Вот этот барабан, он там одевается свободно, и может быть, вот, обратите внимание, дырки совпадают с валами, на которые накладки держатся, и они могут стучать и подклинивать. Вот, если вот так вот крутить, они ни на чем не держатся, вот этот барабан не прикручивается, просто надевается на шлицы, и в плавающем режиме он может абсолютно спокойно вскакивать вот в эти вот. Даже не знаю, как его там зафиксировать, наверное, никак. Так и придется ездить. Вот так вот он ездит и попадает. Оказалось, все проблема в двух пружинках, которые соскочили с вала. Вот обратите внимание, колесо легко крутится. Хорошо, что не подшипник. Ничего с ним не случилось, чтобы еще разбирать. Все легко. Просто крутится вот. Без шума, без стука. Оказалось, все довольно-таки банально просто. Остается с этой стороны разобрать и посмотреть, что там. Ну и собирать все в кучу. Сейчас покажу, как сам барабан фиксируется. И почему он, вот видно опять, вот они, стопорится. Сейчас покажу, как он держится. Так. Вот шлицевой вал. Одной рукой никак. Вот так вот он одевается. Ой. Ну и видно, что он в плавающем режиме может фиксироваться и стучать. И с этим ничего не поделаешь. Единственное, может быть, там внутренний вал, нарезать резьбу и фиксировать его болтом, чтобы он никуда не ходил. Ну вот, из-за небольших проблем столько пришлось разбирать трактор. Оказывается, там внутри вала есть резьба на 12. Вот нашел болт широкой шайбой. Думаю, просто закрутить, и тогда этот барабан не будет гулять. Закручивается. Все нормально. Может быть, возможно, просто забыли поставить болт. И всего лишь. Вот он закручивается. Если его закрутить полностью, то тогда барабан не будет гулять и, возможно, не создаваться шум, ни треска, ничего. А то бывает, как с пулемета стрелять начинает. Я думаю, что в этом причина. И надо будет, наверное, разобрать этот все-таки барабан, посмотреть. Возможно, там точно такая же картина.